Реклама спичек, красная цена. Зажигает все, что можно зажечь. В общем, я не знаю, что еще можно сюда добавить, но я попробую разжечь. Сейчас, не знаю, с одной руки получится, нет? Ага, не очень что-то. Секундочку. Секундочку. Нет, сейчас отложу телефон. Так. Так. А, вот, не видно ни черта. Спирт. Сухой, наверное, не такой съедобный, как мокрый, но вся надежда на него. Давай, моя попытка number one. Опять что-то покапывает. Достал этот дождь уже. Вообще погода какая-то нелетная, если честно. Попробуем коры чуть-чуть. В общем, я собрал все, что было более-менее в лесу похоже на то, что может хоть как-то разгореться. Вот, потому что я уже ноги окоченели босиком тут гонять по лужам. Надо уже согреваться. Вон дымок какой-то пошел. Не, ну, блин, тут столько веток сухих я нашел. Благо есть одна крутая елка, которая полусухая вся. Вот. Ну, потихонечку занимается. Да, ладно, посмотрим, что из этого выйдет.